В один из дней недалеко от французской столицы парень по имени Педро Динис выгуливал своего пса. Гуляли они в лесу недалеко от небольшого холма. Вдруг молодой человек поднял взгляд на возвышенность и замер. На него прямо из-под земли смотрела голова бордоского дога. Это не была скульптура, высеченная из камня. Это была настоящая собака, закопанная в землю. Судя по грязи на голове, дог был закопан полностью, но каким-то образом животное сумело немного выбраться. Правда, откопаться полностью у собаки, скорее всего, не хватило сил. И теперь вместо быстрой смерти от недостатка воздуха ее ждали долгие мучения и гибель от жажды. К счастью, Педро случайно увидел пса. Он и его собака бросились освобождать несчастного пленника. Собака в таком положении пробыла не одни сутки. Она настолько обессилела, что даже воду не могла пить. Мало того, Динис обнаружил, что на шее дога была веревка, а к ней кто-то привязал утяжелители. Наверное, для того, чтобы точно не дать животному выбраться из могилы. Как только дог был на свободе, парень повез собаку к ветеринару. Врач осмотрел животное и установил, что это 10-летняя девочка с огромным количеством болезней. Также доктор нашел множественные шрамы на теле собаки. Это свидетельствовало, что дога часто били. Видимо, всю свою жизнь собака провела в мучениях, и смерть для нее избрали очень страшную – быть похороненной заживо. Поразительной была и еще одна находка ветеринара. Он обнаружил на теле дога чип, на котором был записан адрес и имя владельца собаки. Им оказался молодой человек 21 года. Он стал уверять, что пес сам от него удрал, а дальнейшая судьба домашнего питомца ему неизвестна. Но ветврач опровергнул это. У собаки имелось заболевание костей, остеоартрит. Дог физически не мог убежать от человека. На хозяина собаки завели уголовное дело. Французский суд был суров, 2 года тюрьмы и 30 тысяч евро штрафа. Бордоскому догу нашли хорошую семью. Ее новые владельцы нарекли собаку Афинной. Супруги Дельфос содержат приют для собак такой породы. Теперь Афина хоть на старости лет получила любовь и заботу.